Good morning. Good morning. We're taking the whole therapy manifesto book and we're going through it to explain how therapy really works in the real world and not in the one they made up. Здравствуйте! Мы начинаем наш новый видеокурс согласно книге Виктора Верна Вульфа «Манифест терапии». Во время этого курса мы объясним, как работает, применяется терапия, как все устроено в настоящем реальном мире, а не в том, который был создан человечеством. So you look at this and you say, how does this apply then in my life? And so the Therapy Manifesto book explains that, explains the science and how it works. And we've tested it. Возможно, вы спросите, как это может мне помочь и как это может применяться в моей повседневной жизни? Книга «Манифест терапии» разъясняет с научной точки зрения и согласно проведенными нами исследованиями, как все устроено. So we have explained some of the principles to begin with. And now we start with the first chapter. Yes? Yes. Изначально мы объясним основные принципы, а сейчас мы приступаем к первой главе. Now don't be discouraged. This is about science. The real science of how you understand what's real. Не будьте обескуражены, так как это курс о науке, настоящей науке вашего понимания, что же является реальностью. So it is an honor for me to have this information shared with you. Oh, thank you so much. И для Виктора Верна Вульфа это является огромной честью поделиться с нами всей этой информацией и знаниями. And therapy can be fun. If it's not, it's probably not therapeutic. Терапия может быть веселой, а если она такой не является, значит она не лечебная, не терапевтическая. And the same goes with the science. It can be interesting, exciting, like a great adventure of exploring. Аналогичная ситуация с наукой. Она может быть захватывающей, интересной, как прекрасное исследовательское приключение. So this presentation is about chapter 1. И это презентация первой главы. The science of therapy. Наука терапии. Now therapy is to bring yourself back to union, to unification, to oneness with yourself and with others. Терапия — это вернуть себя к целостности, единству, согласию, объединению с самим собой и окружающими. So, the treatise is that therapy is holodynamic. И первый трактат нашей книги «Терапия» является холодинамичной. So in science, there's a thing called dualities. Okay? И в науке это называется дуальность, двойственность. Everything is made of information fields. И все создано из информационной системы, из информационного поля. And they are interconnected with each other. И это все между собой коммуницирует, все находится в тесной взаимосвязи. They are individuated, but all one field of consciousness. Они индивидуальны, однако это одно поле сознания. Now give yourself permission to get enough room inside to even look at maybe that's possible. Позвольте и разрешите себе, освободите внутри место и представьте, что это может быть вполне возможно. You have been trained and programmed and made to believe it is not possible. Вы были воспитаны, обучены, запрограммированы. Вас заставили поверить, что это невозможно. But everything is one whole dynamic, holodynamic. Все существующее является одной целой динамикой, холодинамикой. And therapy is a profession. It's a professional practice
It is a public trust. Терапия– это профессия, это профессиональная практика, это общественное доверие. And we trust our therapists because they hold that trust. И мы доверяем нашим терапевтам, потому что они держат это доверие. And so therefore, anybody in the field of therapy must be able to apply the information regarding the whole field in an individual situation. И каждый, кто находится в этом терапевтическом поле, должны применять информацию, касающуюся всего поля в каждом индивидуальном случае. We're willing to discuss this in any kind of detail because we have been testing it for over 6 decades in all these cultures around the world, and it is revolutionary. Мы готовы обговаривать всевозможные детали, так как мы тестировали на протяжении 6 десятилетий в разных культурах по всему миру, и это является революционным. Any questions? Yes, it would be interesting to know what is the view of holodynamics regarding abortion. Abortion. That's an interesting subject. So the question is, if you're thinking or considering an abortion, or anybody you love is, what kind of questions would you want to explore? What kind of issues are involved? Если вы думаете, рассматриваете вариант аборта или того, кого вы любите, какие именно вопросы вы захотите рассмотреть? Какие именно проблемы здесь вовлечены? Now, remember that we discussed how everything is multi-dimensional, so there's different perspectives about things. It's like looking at a flower with all the leaves. Everything is part of the flower. Мы обсуждали, как все многомерно, поэтому существует множество предположений. Это аналогично тому, как если мы будем рассматривать цветок, который имеет множество лепестков, которые все являются частью цветка. For instance, what state of being is the person in who is making the decision? К примеру, в каком состоянии бытия находится человек, который принимает это решение? Are they making the decision based on, say, downdraft dynamics? They're afraid of something, they're scared of bringing a baby into the world, or there's just every reason not to? Этот человек или люди принимают решения, находясь в нисходящих динамиках, то есть в состоянии боязни, страха, боятся пригласить ребенка в наш мир или ищут любые другие причины, чтобы не сделать этого. Now, what we'll find is that if you're doing it because of insecurity inside, it reflects out and makes everything outside seem insecure too. В нашей практике мы обнаружили, что если человек принимает решения из-за внутреннего состояния небезопасности, ненадежности, то такое же состояние проявляется и во внешней окружающей среде, где все также выглядит небезопасным и ненадежным. And this is where a holodynamic perspective helps. Because if you're in chaos and you don't know about de Broglie's dissipative orders, Здесь холодинамика может помочь, так как человек находится в хаосе и не знает о гипотезе де Броля неопределенных порядках. then you don't know that all chaos has a hidden order inside of it, and it's just waiting to come out. Возможно, вы не знаете, что любой хаос имеет внутри себя скрытый порядок, который ждет своего проявления, чтобы его обнаружили. Now later we'll talk about de Broglie's order, and we'll talk about how to be able to focus in a way that allows the hidden order to come out. Вскоре мы будем говорить о порядках де Броля, и мы будем говорить о том, каким же образом держать фокус внимания так, чтобы скрытый порядок проявился. So you look at it and you say,
who is making the decision? Тогда вы на это все посмотрите и скажете, так кто же все-таки принимает решение? Is it the potential mother? Это потенциальная мать? Or is it also the potential father? Или это также принимает в этом участие потенциальный отец? Does he have a say? And if so, on what grounds? Имеет ли он право голоса и вообще на каких основаниях он тоже может способствовать принятию решения? Is he willing to share responsibility? И он действительно хочет нести ответственность? And is he capable? И он в состоянии это вообще сделать? All of this is part of the Holo-dynamic. Это все части одной сплошной холодинамики. And here's one that hardly anybody ever mentions. И сейчас мы скажем о том, о котором не очень многие люди вообще когда-то знали. Did you ask the unborn child? Вы когда-нибудь вообще спрашивали неродившегося ребенка? In reality, the child has already done a lot of work. В реальности этот ребенок уже сделал огромнейшую работу. And to understand that, you must understand the whole dynamic of the child. И чтобы это понять, вы должны понимать всю динамику ребенка. What is the core essence of a child? Какая действительно настоящая основа существа ребенка? If you understand who children are and who people are, then you know that everyone has a counterpart in hyperspace. Если вы поймете, кто же такие дети и кто же такие люди, тогда вы узнаете, что все во Вселенной так взаимосвязано, что у каждого из нас есть гиперпространственный двойник. Now we'll talk about that more in chapter 2, because we're still on chapter 1, but we'll go into the full potential self, from quantum physics. Мы об этом подробнее расскажем в разделе 2. Сейчас мы говорим про раздел 1, и в этом разделе мы обратим внимание на полного потенциального «я». But for those who are interested, the full potential self is sending messages that are coded information messages that form the DNA. Для тех, кто интересуется полным потенциальным «я», который постоянно посылает нам закодированные сообщения, образовывающие ДНК. And it's made of information in motion. And so it organizes the RNA. И это сделано из информации в движении, и поэтому организовывает РНК. And it's all based on the hyperspatial dimension of the full potential, giving the information and creating its own reflection holographically. Все это основано на гиперпространственном измерении полного потенциала, дающем информацию, создавая свое собственное отражение голографическим образом. So, if you get into the thing of this, how things grow and how they form, and you look at something like these things where you can see in folded dimensions of consciousness, the same applies to humans. We have 5 trillion life forms in our body. Понимая, как все возникает, формируется и растет, вы увидите встроенные порядки сознания, которые применяются и к людям. В нашем теле находится 5 триллионов видов жизни. So the hyperspatial dimension and the full potential self must be part of the decision-making process. Поэтому возможно, что гиперпространственное измерение и полный потенциальный «я» участвуют в процессе принятия этого решения. And that's not all. Это еще не все. The entire information system of inheritance is also involved, like the family tree. Вся информационная система наследственности также участвует, как ваше семейное генеалогическое древо. The baby and the parents and the family tree of both parents were all involved in the birth decision.
То есть все люди, кто вовлечены в принятие решения и вообще в рождение ребенка, это в первую очередь сам ребенок, потом его потенциальные родители и родители каждого из потенциальных родителей. It was planned. И это все заранее запланировано. It was chosen И это все заранее было выбрано by the child and everyone involved. и самим ребенком, и теми, кто в этом всем принимает участие. Now, I know that some of you may think, well, this is just a philosophy. Конечно, кто-то из вас может сказать, ну да, это замечательная, интересная философия. It's just a religious belief system. Или, может, какая-то религиозная система убеждений. My advice is, wake up. И что я вам могу посоветовать, это проснуться в конце концов. All the research is there, been proven. We've tested it, it's proven. It works. It works to overcome all conflict. Все наши исследования имеют доказательства согласно проделанным тестам. Это работает. Все работает для преодоления любых конфликтов. It's a beautiful system, magnificent system of information interaction. Это красивая система, это великолепная система информационного взаимодействия. So you may want to ask, why would you want to create an abortion? Тогда вы спросите, зачем же тогда делать этот аборт? Is it logical? Is it emotional? Это логически или эмоционально? Or is it something more embracive? Или это более обхватывающее решение? A spiritual core essence, full potential decision. Это решение духовной основы существа полного потенциала. So it's the same with what you're deciding about how you relate to families, which we'll go into. Это аналогично с решением касательно вашего отношения к семье, в которую мы идем. And it's also how families relate to each other. И как эти семьи взаимосвязаны друг с другом. And the patterns you use inside to make these decisions. И внутренние паттерны убеждения, используемые для принятия решений, Reflect outward. это все отражается в вашу жизнь вовне. If you're in chaos and you're insecure, Если вы находитесь в постоянном хаосе, и вы считаете, что везде только одна угроза, your whole society can be in chaos and insecurity and at war. и тогда все общество вокруг вас тоже будет находиться в таком же хаосе, в такой же небезопасности и в состоянии вообще войны. You kill a child that's not born yet И вы убиваете ребенка, который еще не рожден, without including this kind of holodynamic. без того, чтобы подключить сюда полную динамику всего. People will soon be killing you Тогда люди вскоре убьют и вас, without asking you. не спрашивая вас. Would you like that? Вы хотите действительно Would you этого? like to do something about it? Или вы действительно что-то хотите с этим сделать? Then consider this, that the entire world is holodynamic. Тогда вы должны понять, что весь мир холодинамичен. And it applies to abortion. И также это применяется к абортам. Okay? Yes, wonderful. That's how it applies. You ready for the second thesis? Yes. Okay, the second thesis is therapy and life is multidimensional.